У нас уже последняя остановка в Нью-Йорке. Вон там вот уже через мост Канада. И это город называется Александрия Бэй. Маленькая такая деревня. Сейчас посмотрим, что к чему. И вам покажем. Посмотрите на эту старую архитектуру. И весь такой Upper Нью-Йорк именно вот имеет немножко изюминку. Да, вот это тоже в Америке очень популярно. Везде фотографии людей. Этот сержант со Второй мировой войны. И со всех войн, там корейская, вторая, первая. Ну, с первой мало, конечно. Везде висят плакаты. Это не только в Нью-Йорке. Я во всех штатах это видел. Наверное, такая мода. Своих героев чтут. Видно, что везде марины. А ты не знаешь, что это за озеро? Куда оно уже выходит, нет? То есть оно уже выходит туда, в Georgian Bay, получается, да? Получается, что это... Просто по количеству марин тут очень много лодок для такого маленького озера. Это где уже вот это Boat Castle там стоит? О, да, в Georgian Bay уже выходит, да. Это Сент-Лоренс River. Сент-Лоренс, да. Ну, друзья, для тех, кто не знает, вот этот вот знак, буковка G, линейка и штангуль-циркуль, это знак масонов. Это здание масонское. И сейчас мы это найдем. Вот наверху написано, да, кстати. Масонский темпл. Вот масоник темпл, который сразу показывает, что вы находитесь в городе, который держит масоны.